что-то гудит, что-то делает. Непонятно. Все его эти приспособления. Развел селитру сейчас на малину. Ты там... Так она может там на листики падать, попадать. Нет, я понял. Так это раствор. Нормально. Ага, потом пожелтеет. Что там не пожелтеет? Ты уже клубнику полил. Я посыпал тогда. Клубнику тогда угробил. Сейчас до малины доберется. Ой. Так, тут покосил сегодня, видите, траву. Порядок навел. Немножечко тут навел порядок. Ой. Да и ворота вот теперь позамызал. Надо будет потом выбрать время помыть. Видите, оно все прилипает. Трава мокрая, сочная. И все. Вот прививал, видите, что весной, видите, вроде как принялось. И там тоже. И тут прививал. Ну, посмотрим. Вишенка. Посмотрим. А погодка у нас, смотрите, какая. Тучки, как-то пасмурно. Может, дождик будет. Ну, дождик просто надо. Вот видите, уже и это распускается. Вот такая вот, видите. Это светленькая. Смотрите, какое красивое. Вот уже бутончик выпустила. Не знаю, что оно будет. Ой, никак вот эти корону эту не обрежу. Ой, мои хорошие. Так, делаю оливье, говорю, окрошку. Поставила картошку варить. Приперлась только с огорода, сама никакая. Как котлета. Мои хорошие, как котлета. У меня тут приветики, потому что я читала комментарии. Наталья с Запорожья. Наталья, спасибо за привет. В Запорожье приветик вам. И Наталья с Волгоградской области. Спасибо, Наталья. Вам тоже Волгоградскую область. Привет. Вот так. Сейчас я вот укропчик порежу. Лучок зеленый. В окрошечку. Какая у нас сегодня ночь будет? Как вечер, ох и прохладно. И какой-то вечно ветер непонятный. Что за ветер? Так. Что вы тут выстроились в ряд? Ой. Выстроились в ряд. Так, буду дальше делать. Так, ну что? Сейчас у меня тут... Я уже все порезала, мне осталось только картошечка отварится сейчас. Ой, ой, сдвинулась тут. Так. Зайчик мой спит, мой болеет, моя Китя. Не хочет ничего кушать. Не хочет ничего кушать. В обед косточку погрыз с мясом. И все. И все. Ой, так, ну все, картошка отварила. Вот осталась одна картошечка. Все. Все, я открываю. Чтобы оно быстренько остывало. Надо на улицу сейчас вынести. Все. И все. Где-то мужа моего нет. Надо пойти проверить. Где мой муж пропал? Нету. Все, вот это надо, наверное, сейчас вынести на улицу, и все. Оно остынет. Тут Ричарду кашу поставила. Хотя у него каша есть. Ничего не жрет. Но все равно сварю. Мало ли. Все, окрошка готова. О, сколько я наделала.
Так, там Ричарду кашу варю, а он не ест нифига. Ну, что сделаешь? Варить-то все равно надо. Не хочет есть. Так, таблетку. Так, это мне надо вещи туда отвезти маме. Так, зубку может ей. Так, все, это сюда. Кружки целая подъява. Таблетку Гена разминает. Мои хорошие, сегодня у нас какой день? 12? 12 апреля. Утро было. Мая. 12 мая, наверное. День космонавтики. Какой апреля? Ну, апреля, ты уже говоришь. Хорошо, да. 12 мая. Сейчас собираем, мои хорошие, как всегда, Таня тормозки собирает. А маме можно одну жидичку вообще-то надо было. Она все равно только жидичку выхлебывает. Вот так вот прям с банки. Тюк-тюк-тюк-тюк. А то Мурзику, пока мы не видим. Да, Шлеп, точно Мурзик. шлеп Мурзику. Так. Так, что это за? Что ты ее не в мешок выкинул? Сейчас еще надо надурить же антибиотик дать. Засранцу Это этому. легкое. Так, все, сейчас я несу эту. Так, мы вот так надо туда, чтобы я не плеснула на себя. Ребята, плохо кушает, вообще аппетита у него нет. Но все равно он такой, вчера хуже, наверное, был, да, Ген? Ну, да. Ему как-то то лучше, то хуже, ну... Да, получше. Ну, главное, чтобы ему не хуже было. Ну, аппетита пока особого нет. Нету. Ну, носик с утра был мокренький. Да, Ген? Сейчас не знаю. Так, все, мне надо, чтобы не Да и сейчас так. Нормально. мокренький. Мне ж так надо... Так, ладно. Маме яиц. Хотела накрасить, ну ладно. Во вторник. Сегодня люди едут же ж по могилкам, мои хорошие, а мы едем, а у нас мы во вторник. Гена, ты завтра на работу, да, получается, а мы поедем во вторник на могилке. Так, все, я спешу одеваться. Так, ладно, сейчас это я сюда возьму. Да, алле. Моя зайка. Да я тут. Тихо, пусть. Мой маленький, ничего не кушает, мой зайчик. Ничего не кушает. Да не за мной, это Ничего. до меня. Перекресток до меня. Так. Я вот прямо к морю как бы ехать. Это передо мной перекресток. Да. Холодно, точно холодно. А что это за фигня такая? Что за холод такой? Что за холод? Так, холод. Так, все. Я боюсь, я все взяла или нет. Так. А вот зарядная не взяла. Зарядная не взяла. Мои хорошие, я с такой прической. Вот что это за прическа? Я не могу своему парикмахеру дозвониться. Как-то странно. Пишу ей на меня. Ну, 2 раза вот писала. Ну, завтра понедельник. Завтра надо в понедельник ей писать. Сегодня вроде как бы у него выходной. Так, все. Там ты что, заряжаешь телефон? Я уже выключил. Давай иди картошку выбери, чтобы резать. Все. Так. Ой. Фу.
ручку не знал брать. Давай, иди думай. Чего мы еще не взяли? Как его тревожить? В общем, все, мои хорошие, мы собрались. Ниночка, на Кубань привет. Нина передает с Кубани нам, а мы Нине. Привет, Нина. Приветик вам. Все, я выключаю. И мы едем. Ой, едем. Ой, у меня эта прическа ужасная, вся заросла. Как динозавр. Как динозавр. Разве так можно? Ну и где те собачки? Наташа говорит, где-то с той стороны они. Где-то, наверное, там они или где? А вот где будут такие. А, ну, вот это те собаки или Ну, нет? такой там большой не было, а вот эти... Это другие. Вот это другие собаки, ребята. Да, Тех это собак нет. Это другие собаки. Вот они с этой стороны. Видите, сколько их тут? Даже там, помнишь, мы на конце видели, будка какая-то стояла, там и это еда. Помнишь, миски с той стороны? Мои хорошие, этих собак нет. Те, что были там, их нет. Там их кто-то, наверное, все-таки вытравил. Потому что с этой стороны это совсем другие собаки. Ну, правильно, Наталья видит эти собаки, а это совсем другие. А тех собачек нет. Гена ездит же постоянно там и Сейчас нет. посмотрим, я тогда буду костей Ага. съели. Ну, вот Гена косточки оставлял в тот раз, сейчас посмотрим, есть они или нет. Да и воды надо долить, если что. Сейчас посмотрим. Так, друзья наши 100%, наверное, Нет, думаю. дома. Да. Конечно, не на могилках. Но мы во вторник пойдем. Мы в воскресенье. Сегодня воскресенье, все идут. Мы нет. Помнишь, мы один раз сходили, да? Все в воскресенье пошли. И мне так не понравилось. Столько пьяных. Ой, вообще ни к селу, ни к городу. На кладбище ходить пьяным. Ну, ни к селу, ни к городу. И идут, шатаются. Это ужас просто был. Ну, я не знаю, как сейчас. Сейчас, может, людей-то меньше. Ну, не знаю. Там косточки лазают. В переулке мы туда видели. А, он прошел, проехал сейчас. Он пойдет посмотрит, косточки целые или нет. Он оставлял. Внимание, одной косточки. Ну, может, черненькая собачка ж там. Может, эти, ну, видишь, Я проезжал тогда, их вообще ни в одном переулке их не видел. Ну, я Да. положил, где мы тогда их видели. да, их Думаю, просто... потом назад буду ехать, посмотрю. Нету собак, ребята, нету, их потравили. Ну, их тут было 8 или 7 штук. А там другие собаки. Ну, То не, другие, да. то не те, Другие. то не те собаки, ребята. Этих нет. Ну, косточку кто-то съел, это хорошо. Ну, так найдут, конечно, запах. Так, а ну вот воду надо им подлить сейчас. Если... Фух, водички налили. Собак тех нету. Тех нету собак, ребята, их нету. Они там всегда были, всегда. А на той стороне там другие собаки. Ну, мы тогда еще, помнишь, я тебе говорила, говорю, вот смотри, мисочка стоит, будочка прям, ну, видимо, кто-то пожалел, поставил и будочку там на конце огорода, и мисочки, и для воды стоят, и для еды. Кто-то кормит. Ну, люди идут, кормят на дачу. Фух, вот такие дела.
представляете, вот мы подъехали, да, посмотрите. Видали? Кто-то взял, выкинул мусор прямо у нас под деревом. Посмотрите. Как вам это нравится? Я не поняла, думаю, что это такое? Это ж надо. Кто это такой мог отмочить? Ужас. Ну нам некуда этот мусор выбрасывать. После кого-то взяли мне под дерево, кинули мусор. Ничего не понятно. Ветка валяется. Это ужас. Кто это такое начудил? Ничего не понятно. И главное, размотанный. Вот просто взяли, выкинули, ничего не понятно. Ой, что тут удивляться, что собак травят, если вон тут... Представляете, сколько дураков на свете, идиотов. Так, едем. Въезжаем в город Днепрорудный. Запорожская область. Я там сегодня одну заблокировала. Узким. Смотрела ее эти комментарии. Потом думаю, развела мне там такую эту политформацию. Кому она ее развела? Мне, что ли? Так вот, Узким, свою политформацию, у тебя есть канал, вот там и читай лекции свои, да, и это, свою хрень вот эту, и можешь там развиваться, сколько тебе влезет. И пускай там тебя слушают. Свободные уши, они у меня на канале. Писака. Вообще-то то, что ты это написала, то похоже больше на Донбасс 2014 года. Так что тебе мой такой ответ. Я говорила вчера или позавчера, что буду всех блокировать. Так что все будут улетать в мусор. Я говорила, на сучке